Дякую, що з нами залишаєтеся? Понеділок, 19 січня. Ми продовжимо працювати виключно у прямому ефірі. другий блок поради лікаря. Багатьом людям знайома ситуація, коли під час руху кістки раптом голосно хрустять. Здавалось би, дрібниця, але з часом неприємний звук починає дошкуляти, та й паніку розвиває. Чи буван не сигналізує так про себе якась небезпечна хвороба? За мить продовжимо. Семен Тервартаніан, головний роматолог Києва, кандидат медичних наук сьогодні у нас у студії 223.09.71. Шановні глядачі. Ну насправді ми так назвали тему. Так правда, бо ну хрустятя, а не кістки, насправді суглоби, але. Всі запитання щодо ревматології, будь ласка, артрози, артрити, будь-якого напрямку, подагра. Сьогодні приймаємо все. Давно у нас не було в студії, ми не запрошували ревматолога, щоб сьогодні вам дати відповідь. У нас велика частина ефіру, десь хвилин 20, Тому, будь ласка, ми готові будемо приймати ваші дзвінки. Я вас рада бачити. Учень вітне по і святами і сьогоднішнім святом. Спасибо, до вас так до речі, суглоби і вода. Есть взаимозвездок? Вода с суглобом как-то вплывет? Ну, понятно, что человек и так там 70% воды, и воду нужно пить. А для суглобов важна количество воды, сколько мы выпиваем в день? Всегда все важно. Человек должен правильно, разумно питаться и пить достаточно много воды. Uh -huh. Это, безусловно, сказывается на обмене, а обмен – это суставы. Вы подняли очень интересный вопрос по поводу, почему хрустят суставы, почему трески в суставах uh -huh. бывают. Причины разные. Иногда это бывает просто… Чисто физиологически иногда это отражает патологии. Обычный треск суставов, который появляется у пациентов любого возраста, они могут появляться. Он чаще всего связан чисто физиологически, так как если вы представитесь сустав, который состоит из костей, в состав его входит хрящ, связки, мышцы, окружающего жидкость внутрисуставная, там содержится большое количество газов в тканях, и вот моменты, mm -hmm. когда эти, этот газ образуется в силу там растяжение сустава резко образуются пузырьки воздуха и когда эти пузырьки лопаются человек ощущает их в виде треска и поэтому всех сразу иногда кого-то это настораживается пугает окружающих ну вот возьмите самое простое очень многие любят трещать пальцами тянут пальчики и здесь вы слышите такой треск и ничего плохого в этом ничего в этом плохого нет как показали научные исследования, исследования, даже те люди, которые часто трещат своими пальцами, хуже они от этого не становятся. Также треск может быть обусловлен состоянием связочного аппарата. Mm -hmm. Некоторые товарищи, которые у нас любят заниматься гимнастикой, у них перерастягиваются связки, мышцы, и вот вот эти проскакивания связок через различные костные образования в области суставов тоже вызывать могут щелчки неприятные и так далее. И до тех пор, пока у вас сустав не болит не распухает, то можно не опасаться, что, что у вас что-то плохо. А вот если сочетание появляется, хрусты, трески на фоне того, что появилось у пациента боли в суставах, появились припухания, не дай бог покраснения, это сочетается с какими-то звуковыми моментами, то, безусловно, здесь надо искать уже патологию, идти к доктору и советоваться с ним. Очень часто проблемы с шумами различных суставов возникают у людей, которые занимаются спортом. Это опять-таки связано с гипермобильностью, как мы говорим, mm -hmm. то есть большой подвижностью суставов, образованием так называемой кавитации, это образование вот этих пузырьков. Вот. И поэтому здесь надо быть просто уменьшить нагрузку, посоветоваться с врачом ну, это или с вашим То так, что тренером. есть ситуация, которая подвластна и подвластна каждому из нас. Мы Безусловно, можем... да. Або дать просто отпустить это углом, но есть серьезные заболевания. А вот, есть проблемы, вот, да? более серьезные заболевания, они при всех вот заболеваниях, которые я угу. назвал, как воспалительного, так и дегенеративного э, процесса, могут появляться вот, трески, шумы, которые уже носят больше патологические. Характер, потому что это связано уже с разрушением хрящевой пластинки, с нарушением там, воспаления сухожилий, которые иногда появляются. Вот люди, например, которые занимаются там, большим теннисом, поднимают тяжести, вдруг у них появляется треск такой неприятный, очень по ходу сухожилий. Это говорит о том, что у них развилось воспаление сухожильного влагалища. Там накопилась жидкость, вот эта боль и потрескивание неприятное, такое ощущение, что человек двигает рукой, у него там что-то в руке шевелится лишнее. Как? Много таких показателів, яких треба краще посоветоваться з врачом, і тоді вам скажуть, що треба да, лічитися, або розвіють ваші плохи відчуття. Але себе. я хочу ну, то не те, що там заспокоїтися, але на відміну від інших захворювання, взагалі говорю про людський наш організм. якраз а, буває такі, ну, Ви, як лікар, знаєте, що є захворювання, взагалі, які довгий час просто не болять. То Тобто, інша історія. Суглоб, який ну, починає втрачати скажімо так, правильну свою функцію, він болить. Ні, знаєте, не завжди. У кожного. есть свое время. Например, один из самых терпеливых суставов у нас тазобедренный сустав. Вот он такой большой, он Слушай, такой терпеливый, и когда ситуации. он заболел первый раз, а, это да. уже надо искать патологию. А хотя он очень длительное время может находиться уже в неправильном состоянии, mm. но болей никаких проявлять. Поэтому просто надо внимательно относиться. Если вдруг у вас появляются какие-то болевые неприятные ощущения, лучше все-таки посоветоваться сделать рентген, сделать УЗИ суставов. И тогда можно уже на сегодняшний день увидеть еще, на, как мы говорим, на доклиническом уровне, какое состояние вашего сустава и ткани сустава для того, чтобы принять какие-то коррегирующие меры или изменить нагрузку на сустав, чтобы не дать вот такому быстрому прогрессированию патологического процесса. Так, у нас едут звонивающие. Прошу говорить в эфире. Добрый день. Большое большое спасибо вам за эту передачу. Диака. Я ее каждый день смотрю и вами восхищаюсь, как вы ее ведете. Будьте любезны, у меня Диака. такой вопрос. У меня деформирующий артроз коленных суставов, нет жидкости, мне предлагают операцию, мне 75 лет, у меня таких денег нету, и у меня узловой зуб с трех сторон. Я не могу делать даже э, операцию, если, даже если бы у меня были деньги. Как вам попасть на консультацию? Может, вы мне что-то поможете? Вы знаете, что... А же... Я вам скажу просто не такой совет, который, ну, в общем-то, должен. Но Если вам ортопеды уже приглашают на хирургическую коррекцию сустава, ну, наверное, действительно ситуация уже так сложилась, что на другое, на что-то деньги тратить уже не надо. Потому что существует на сегодняшний день метод введения гиалуроновой кислоты в суставы, однако он вводится при тех стадиях артроза когда еще есть в суставе хрящ. Но когда наступает третья, четвертая стадия артроза, вот по всей вероятности, к сожалению, то, что у вас имеет. То есть такие методы лечения уже они неэффективны, да и при том, что они дорогостоящие тоже. В данной ситуации вам оптимальнее всего это ходить с помощью костылей, палочки, специальных ходунков, то есть применять вот такие разгрузочные методы. И желательно, если это коленные суставы, это обязательно ношение ортезов. Сейчас существуют прекрасные ортезы, это фиксаторы или наколенники, как у нас обычно называют их, с боковыми такими системами в поддержке. Они дают возможность разгрузить сустав. Это фактически наружный протез сустава. И они есть, продаются сейчас в достаточном mm -hmm. количестве в ортопедических магазинчиков аптечных. Их можно приобрести конкретно вот по форме вашей ноги. И они вам помогут. Плюс э, ходьба с костылями или с палочкой. Вы будете нормально еще походить и без операции. Так, у э, нас еще идут звонить. Прошу, вы в эфире. Добрый день. Скажите, пожалуйста, если человек 45 лет после травмы ампутации, была молодость, как то все працювалося, ходилося, все. Сейчас пенсионный век и болят дуже бедра. До кого вернуться? До судистого хирурга или до костного? Ампутация до какого, какого конечности была? И на каком а, уровне? Стопы и по, друга по шапору. Вам надо сделать в первую очередь обратиться, безусловно, надо или к врачу-ревматологу, или, или ортопеду, если для вас это более будет доступно. Но обязательно сделать перед тем, как идти к доктору, или в доктор вас направит, рентгенографию тазобедренных суставов. Потому что эти суставы, если они заболели, это связано, по всей вероятности, с нарушением нагрузки осевой на суставы. И надо смотреть, что там происходит, а потом уже решать вопрос, что дальше делать. До ревматолога. Все таки побережіть себе вже yeah. стільки зі здоров'ям. Така ситуація. Так, далі ми чекаємо 223-09-71. нуль, нам про артроз. Я так розумію, що артроз, це не артрит, по перше. Ні, ми, щоб не шановні глядачі, без плутанини, бо це різні. Артрит це набагато гірше захворювання. Вже Ми з вами скільки зустрічалися, то це вже інше. Ви да. вже це вже, вже... поняли. Так, да, зрозуміла. Просто люди іноді часто кажуть: О, у мене там артрит. Думаю, Господи, ви просто ще не знаєте, що таке артрит, напевно. No. І коли запитуєш, ти впевнений, там переконаний. Ну, артрит, артрит, а ну, ничего страшного, просто артрит, думаешь, не, что-то выплутает. Артроз, вот, э, я так разумею, что 90% нас все одно. Ну... Вы знаете, как на сегодняшний день можно сформулировать так, что артроз – это дегенеративные изменения в суставах. Это чаще все-таки заболевания, которое возникает, Чисто первичный артроз, как мы говорим, это связано чисто с возрастом. Лековид, это, возможно. как скажем, ну, возрастные изменения в суставах, где меняется хрящ, затем начинают меняться другие составные части, как говорится, сустава, и вследствие чего нарушается подвижность сустава. Но существуют так называемые посттравматические артрозы, когда человек травмировал свой сустав в молодом возрасте, угу. что вот бывает у нас связано с... Проблема это вот спорта, к сожалению, войны и все. Когда человек повреждает сустав, то у него, безусловно, вот эти деформативные изменения в хозяйстве наступают значительно раньше. Проявление у каждого артроза, у каждого сустава свое. Но в основном это ограничение подвижности сустава. Более хуже становится переноситься физическая нагрузка, вследствие чего сустав и болит, и также может припухать. Поэтому очень часто люди путают артроз с артритом, потому что, как западная литература говорит, они расценивают артроз как артроза артрозо-артрит. Они считают все-таки, mm -hmm. что здесь тоже имеет место воспаление. Mm -hmm. Ну и в общем, мы сейчас тоже потихонечку переходим к этому понятию, так как... Сустав тоже может при артрозе точно так же распухать, особенно это коленных суставов характерно. И лечение практически такое же, как при артрите. Просто оно более кратковременное, так как здесь мы быстрее достигаем снятия болевого синдрома, снятия воспаления. И человек в дальнейшем получает препараты, которые улучшают состояние э, хряща. Также вот все те вспомогательные вещи, которые вот мы отвечали нашей пациентке mm -hmm. на ее вопрос, ношение артезов различных поддерживающих сустав палочки, костыли. То есть здесь у нас более благоприятное, как говорится, течение. Это во времени значительно проходит десятилетие, пока человек доходит до, до операции. При артритах, когда есть воспаление, разрушение, к сожалению, в суставах происходит быстрее. И вот при таком, допустим, самом тяжелом артрите, как ревматоидный артрит, практически через пять лет при плохом лечении или вообще не лечении, человек становится инвалидом второй группы. Повреждаться могут любые суставы, конечности. Ну, для артроза характерны это опорные суставы, для артрита там больше мелкие суставы. Но итог, к сожалению, и в том, и в другом, другой ситуации всегда не очень хороший, если, опять-таки, своевременно не заниматься здоровьем. Если вы своевременно пришли к врачу-ревматологу, и он вам назначил лечение или профилактическое лечение, у вас есть шансов 80% за то, что вы будете жить нормально, без страданий, будет ваша жизнь качественная. Едут звонивать, прошу, вы в эфире. Говори вы Здравствуйте. У меня несколько лет, неизвестно откуда, образовалась подагра. Изменения костей нет. Просто когда воспаляются сами суставы, опухает, лилово-фиолетовое бывает, и стать невозможно. Единственное лекарство, которое мне посоветовали у врача, это алупринол. Но он практически мне ничего не дает. Возможно ли какое-то другое лечение? Безусловно. Первое, что вам надо сделать, это прийти к ревматологу своему, а не просто к врачу-терапевту. Если у вас нет такой возможности, вы можете прийти в городской ревматологический центр при Александровской больнице, где вас могут осмотреть квалифицированные врачи-ревматологи и уточнить, есть ли у вас подагра. Так как подагра, во-первых, у женщин бывает значительно реже, чем у мужчин. Человеки, так, да, так, и так, по человеки, клиническому только по одному, то что сустав угу. меняет ваш цвет, Аналогичная ситуация может быть еще и при других артритах, когда цвет сустав может менять, особенно, как вы говорите, такой фиолетовый он становится, бывает там и псориатический артрит, то есть целый ряд артритов, поэтому прежде чем говорить... У лечения надо четко поставить квалифицированный диагноз. Для этого вам надо сделать рентген исследования ваших стоп в прямой проекции, сделать уровень определить уровень мочевой кислоты, общий анализ крови C реактивный белок, То есть целый набор исследований и конкретно установить диагноз, так как лечение может быть совершенно разное. Самі собі не ставте діагнозом, правда. Ну, я сама така, щоб ви думали. я тут, коли слухаю лікарів, я сама собі стільки вже діагнозів. Не робіть так і в інтернеті не читайте, бо скоро буде така інтернет-хвороба названа. Правда, люди самі не купуйте лік ліків, дуже прошу. Ну, не відійдіться, коли вам фармацевт зараз пропонує якийсь препарат, бо він досить хороший. Все-таки до лікаря, можливо у вас взагалі щось інше, правда? головна опасність, коли ви займаєтеся самоліченням, ви не завжди можете учесть всі ті побочні і которые могут возникнуть у вас ряд препаратов он просто противопоказан у человека у людей например в пожилом возрасте что связано с изменением артериального давления с изменением уровня сахара в крови с, с нарушением желудочно-кишечного тракта поэтому назначение должен делать врач который должен у вас в первую очередь узнать все ваши сопутствующие заболевания чтобы не нанести вред теми лекарствами которые он вам назначает. А если уже есть такая необходимость, то, соответственно, назначается профилактическое лечение или сопутствующий жден препарат, который будет корректировать те ваши болезни, которые у вас дополнительно еще есть. Я дозвоню, в эфире? Так, у меня интересует такая питание. Боли у суглобок и у, кинцовках нижнего пояса, то есть в ногах, связаны с онкологическим заболеванием? Вы знаете, онкологические заболевания, они сами по себе дают иногда артрологический синдром. И не только артрологический, то есть боли в суставах, но при этом также могут и распухать суставы. Поэтому, если есть онкологическое заболевание, то это всегда усложняет диагностику, потому что у больного, болеющего онкологическим заболеванием, могут развиваться и заболевания сустав, не связанные с онкологией. Опять-таки это говорит, что это требует профессионального осмотра для того, чтобы развести эти заболевания. Ну, почули, я думаю. Духа, ти вас запитати, бо часто люди знову ж таки, ми вже почали говорити самі собі, говорять, що ой, напевно, нічого там немає у мене з нічого страшного. Ще з дитинства говорили, що можуть відкладатися солі. Напевно, це це. Відкладання солей в суглобах це е, патологія, чи це, скажімо так, абсолютно знову ж таки для ну, кожного з нас? Ну невірно, ми скажемо так, відкладання солей в суставах це Вот чисто, ну скажімо так, м'яка народна трактовка цього процесу. Вот. В принципе, никаких солей в суставах не откладывается. Соль может, так называемое понятие соли, может выпадать при подагрическом артриде Подагр, Кристаллы как? мочевой угу. кислоты, которые в период высокой концентрации угу. мочевой кислоты в крови, они, да, они могут попадать в полость сустава в виде кристаллов битого стекла и раздражать оболочку и острое воспаление. Но обычно люди говорят, что вот откладываются соли. Это откладываются не соли, это вокруг суставов, чаще всего это то, что характерно для остеоартроза, вокруг суставов формируются остеофиты, так называемые. Это накопление кальция и прорастание костной ткани вокруг суставов. Кость увеличивается, гипертрофируется в связи с большой нагрузкой. Вот вы можете классическое гиперостоз, так называемый, видим – у женщин на первом пальце стопы. Любительницы ходить на каблуках перегружает первый плюс нефаланговый сустав и, соответственно, вокруг разрастается костная ткань. И сустав деформируется, не становится... и становится таким некрасивым и болезненно мешает ходить. Это называется остеофиты, образование дополнительной костной ткани вокруг суставов. А потом идут на аппарате, чтобы прибрать эти кистки. Ну, к сожалению, да, другого выхода нет. Если или надо остановиться вовремя, не носить красивую обувь, но женщина все-таки предпочитает операцию. Нас я дозвоню, прошу, вы в эфире. Да. Добрый день, говори, будь ласка. у меня два вас вопрос, будь ласка. Я раньше болела ревматизмом. И очень долго кололась бицелином, аспирин принимала. Ну, вийшло, що два роки тому назад і зробили мені операцію на серці, клапан міняли. Ну, як би було нічого нормального, ходила безболезненно. А зараз ходити не можу. Зробила рентген, сказали, що вроді гравматолог сказав, що в мене ще хрящі. Я всякими мазями пользуюсь. Ну, таблетки, конечно, не все мне рекомендуют, какие я куплю. Ну, как бы так под названием, самолечением получается. Что нельзя, Синкумар принимается. эти таблетки нельзя, эти нельзя. Угу. Ну, может, что будет порекомендует. Ну, только не плачьте, будь ласка. Ну, Давайте ну, так, все, мы тримайте. скажем так. То, что вы да. перенесли такие тяжелые операции, и, слава богу, вы живы, мы да. только можем за это порадоваться. А то, что у вас, как не говорит плачьте. ортопед, он сказал, что стесались хрящи, угу. это вот то, та болезнь, о которой мы говорим, которая называется остеоартроз это чисто возрастные изменения в хрящевой части сустава вашего. Поэтому здесь опять-таки надо вернуться к тому, что вы получили консультацию не столько у ортопеда, сколько у ревматолога, который, учитывая все ваши сопутствующие лекарства, как вот вы как сказали, вам назначил хондропротектор. Это препараты, которые улучшают, поддерживают состояние хрящевой ткани. Плюс вам необходимы препараты для того, чтобы вы ходили. Но самый банальный парацетамол что вы сегодня выпили и спали спокойно и не страдали. Вот возьмите парацетамол, это считается один из лучших препаратов при вашем заболевании, который снимает боль и дает возможность человеку двигаться. Вот, это уже вы можете себе немножко уже облегчить. Также те мази, которые вы используете, есть в аптечной сети на основании нестероидных противовоспалительных препаратов. Ими тоже можно пользоваться для того, чтобы вы чувствовали себя комфортно. А с ревматологом посоветуйтесь насчет хондропротектора, который поддерживает ваш хрящ, и вы будете ходить, и будете хорошо, будем надеяться, что будет вам легче жить. Возьмите палочку в руки, наденьте ортез. І думайте о хорошому, і буде вам легше. Так, ще один дзвінок, і ми завершимо. Говорить в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в мене тим 25 років захворів на з тіла. Поясніть, будь ласка, що це за хвороба? Ми е, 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 як ми не розуміємо, що це за хвороба, чи вона дуже складна, чи вона прогресується, чи цілий вік, дитина повинна з нею боротися за своє життя. А скільки років вашому сину? 25 років. 25 -го. Он лечился в городском ревматологическом центре? Да, да, да. да. Город не лечится, знаете, да, он мобилизованный был. А теперь его перевели в військовый госпиталь, в ревматологическое отделение. Все он понимаете. всего на всего тижня там лечится, а мы не знаем, что делать, мы не находим себе место дома. Все Вы знаете как, болезнь тела это достаточно Ой. тяжелое заболевание, аутоиммунное так называемое заболевание, характеризующее высокой, высокой лихорадкой у молодых людей, сыпью и выраженными изменением в анализах крови. Основное лечение этого заболевания ⁇ это достаточно большие дозы глюкокортикоидов, которые подбираются в стационаре и в дальнейшем пациент их пьет. Однако при правильно подобранной дозе болезнь отступает. Единственное, что требуется наблюдение ревматолога, чтобы в дальнейшем корректировать эту дозу. Но прием кортикостероидов крайне длительный, то есть это не в течение нескольких лет. Но доза, когда подбирается, пациенты обычно чувствуют себя хорошо и живут полноценной жизнью. Поэтому мой вам совет, если он был в городском ревматологическом центре, то лучше вернуться туда, там доктора имеют достаточный опыт работы с этим заболеванием. От і я думаю, що вашого сина приведуть в порядок. Так, дякую вам сьогодні. Дякую всім, що досить хороші дзвінки. Така велика кількість. Ми обов'язково з вами побачимося до зустрічі. Будьте здорові! І вам всього хорошого, щоб сустави ніколи не кадані Так. і не Ми тричали. Тер <св 'я> ян, головний ревматолог Києва, кандидат медичних наук був гостем другого блоку. Ми ж переходимо до третього блоку. Не перемикайте.